На порозі весна, а ви її не відчуваєте, не дивуйтеся. Насправді таке трапляється досить часто і має назву весняна депресія. А головне, не впадайте у вічі. Медики знають не лише симптоми, а й засоби боротьби з цим явищем. Далі наша рубрика Будьте здорові. Парадокс на вулиці стає все тепліше і світліше, а на душі все навпаки. Вже чутно спів птахів, ось ось почнуть розпускатися бруньки, але не всіх прихід весни надихає та тішить. Дехто починає швидко втомлюватися, весь час хочеться спати, все дратує. Діагноз весняна депресія. Тут медики визначають багато суто фізіологічних факторів: авітаміноз, гормональна перебудова організму, ослаблення імунітету, а також зниження в крові рівня серотоніну. Саме ця речовина впливає на емоції, апетит та настрій. Відтак з'являються і психологічні причини нудьги. Класичними симптомами є збентеження, відчуття розгубленості та песимізму. А через це вже розлад апетиту, безсоння, втрата ваги та перевтома. Іноді симптоми весняної депресії маскуються під інші недуги від головних болів до серцевих та шлункових хвороб. Щоб подолати пригнічений стан, іноді достатньо просто закохатися, або записатися в спортклуб. З'їсти кілограм морозива може взяти відпустку на тиждень. Головне щось робити і не думати про погане, якщо ж і цього замало потрібні більш дієві, комплексні та послідовні методи. Але які про це розкаже лікар-терапевт Борис Качко в постійній рубриці? Будьте здорові. Весенняя витаминоз развивается из-за того, что у людей фактически действительно в рационе питания меньше витаминов и нужно полноценнее их усваивать. Поэтому всю растительную пищу сырую вы теряете, потому что она неэффективно перерабатывается. А используйте в термической обработке. Так вы потеряете немножко при обработке, зато получите больше при усвоении. Что еще важно, это все-таки эмоциональные ощущения. Да, понимаешь, что в природе пока еще растительности мало, но у нас есть овощи, фрукты, они как правило окрашены в разные цвета. Если мы их перед тем, как съесть, будем рассматривать, то мы фактически будем тренировать свой мозг. Конечно, очень важно это полноценный сон. Но сон не по расписанию, вы знаете, а по требованию. То есть если человек чувствует, что он устал, он может себе позволить немножко отдохнуть. Есть, знаете, такая поза кучера, когда человек садится, локти ставит на колени, голова немножко провисает и минут 15 расслабляется. В этой позе человек восстанавливается так, как будто он проспал несколько часов. И это прекрасно можно сделать практически в любых условиях. Немножко отдохнул, восстановился и работай опять. Сон ночью должен быть достаточным. То есть должен будить не будильник, не чувство долга, а должен просыпаться организм сам. По природе, проснулся, все нормально, ты работоспособен, иди работай. А физические нагрузки весной нужно убирать, нужно уменьшать. Почему? Потому что, по большому счету, если человек склонен к депрессии, то мозг понимает, что весной у него полноценного питания нет. Только мы включаем активно в работу мышцу, мышца это потребитель точно таких же полезных веществ, потребитель белков, витаминов, микроэлементов. И фактически мозг будет обкрадываться мышцами, и состояние депрессии будет развиваться более активно. Весной нужно не в тренажерном зале работать, а больше прогулки себе устроить на свежем воздухе, подышать, посмотреть на природу, послушать пение птичек, послушать шум ветра. То есть это такие природные шумы, которые в принципе убирают состояние стресса, немножко отвлекают от той, э, скажем так, того экстрима на работе, у которого большинство присутствует. И тогда организм в принципе, получив такую временную передышку, он лучше будет восстанавливаться.